Так, зараз будемо говорити про створення оборонної лінії на кордоні з Росією і Білорусю. Про це Польща, Литва, Естонія і Латвія просять європейський союз. Повідомляє Reuters. у листі до глави ЄС, лідер чотирьох країн, пояснили, що оборонна лінія потрібна для того, щоб захистити європейський союз від військових загроз, погроз і інших шкідливих дій з боку Москви. До слова будівництво такої лінії стане приблизно у 2,5 мільярди євро. Дві лише каліни, членкині комітету національної безпеки та оборони литовського парламенту, із нами вітаємо. Наші вітання. Вітаю. А як має виглядати ця лінія? Чи є розуміння, як це фізично буде виглядати на кордоні? Стіна, дріт з підведеним електрострумом, я не знаю, рів з крокодилами. як ми жартували, що дуже б хотіли такі мати. Як це фізично буде виглядати? Но этого, конечно, было бы недостаточно. Этот такой примитивный физический барьер, конечно, может быть удобен в мирное время, если мы имеем какие-то маленькие угрозы. В этой ситуации вся восточная стена, ну, я бы сказала, восточно-северная стена, граница Евросоюза и НАТО с Россией и Белоруссией все-таки под намного больше компликованной угрозой. И мы о чем говорим, это, конечно, инфраструктура, которая в себя включает многие элементы, так как и интегрированное управление мониторингом границы и военную мобильность и, и защиту инфраструктурных объектов и некоторые методы контрмобильности Извините, если перевод не очень, но я думаю, вы понимаете, о каких Когда... да, вещах я говорю. И, конечно, это, это планы, и которые некоторые из них уже воплощаются, но все-таки это дело всего альянса и всего Евросоюза. Потому наши президенты, литовский президент, президенты других балтийских стран и Польши э, обратились к президенту Европейской комиссии и э, президенту Европейского совета, э, чтобы это все-таки был наш общий э, проект, потому что и политически, и финансово это достаточно серьезная responsibility, ответственность. Пане скажите, а поки немає немая оборонної оборонные линии, скажем, как відповідальності. ответственности? Э, Як доводиться вирішувати питання за тими спробами проривів кордону мігрантськими в країнах Балтії, в тому числі ну, спроби на увазі, Польща та сама страждає? От яке вирішення бачите? Ви тут? У нас дві хвилини десь Якщо ви могли пояснити, що таке Це робити. поки що поки що лист є? Ну от, поки що є лист і прохання, щоб це була спільна відповідальність. А поки листа немає, як захищати кордон зараз? Вы имеете в виду, как будет защищен этот кордон? Так я и говорю, потому что... Ситуации... Я сегодня. от сегодня. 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 А как он сейчас защищается? Что сегодня будет? Так, в этой ситуации, конечно, инструментализация миграции, которую Беларусь как пилотный такой проект бросила на не только на Литву, на Балтийские страны и Польшу, а Россия на страны северные, на Nordic States. Это показало нам, что барьер физически – это первый уровень, который должен быть построен так на, в Литве. Граница с Россией и с Белоруссией, она защищена первая, это физическим барьером. Он состоит из нескольких слоев и также, конечно, и из Um, вот это я не знаю, как uh, по-русски uh, перевести, но uh, uh, там Кажите английскую. In English? I'm sorry. Uh, I'm trying to go between Russian and English, uh, and I forgot the razor blades. Uh, on the top. Um, uh, дротяни, дротяни на да, такие. Uh -huh. да. Колючий дрет. Колючий дрет. Да, да. Дякую. И, и, и также мониторинг, новая система мониторинга, которая включает в себя и камеры, и дроны, и в, то, и в то же самое время другой алгоритм реагирования наших внутренних институций и нашей наших военных сил. Но этого мало. И, конечно, некоторые территории, которые просто физически трудно преодолимы, там, где мокро и как это называется, где мокрая земля, но не река, болото, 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 да, да, болото или или вода. Так в этой ситуации нет дополнительных каких-то барьеров, но то, что мы видели, что случилось в Эстонии, как вы знаете, что подплыли и сняли знаки, которые означают в воде в середине реки, реки границы между странами. І їх просто украли, это також показує, що натуральних как би ем, ем, натуральных препятствий також недостаточно. Дякуємо дуже лише каліне, друг України і членкині комітету національної безпеки і оборони литовського парламенту. Була із ними говорили про те, як захистити європейський кордон від агресорів.